Під час візиту до обласного навчально-методичного центру губернатор Дмитро Колєсніков поставив завдання відкрити такі центри в усіх містах та районах Дніпропетровщини. Керівник регіону зазначив, що створення інституту сімейної медицини є одним із пріоритетів державної політики, адже саме такий підхід до медичного обслуговування пацієнтів успішно зарекомендував себе у багатьох розвинених країнах. зміни, будь-які реформи необхідно проводити просчитано, И очень осторожно, я бы так сказал. И семейный врач является основной и ведущей силой этого процесса. И поэтому в нашей области большое внимание уделяется э, квалификации, переквалификации, подготовке наших семей, семейных врачей. Это даст нам возможность увеличить охват квалифика... э, переквалификации наших докторов. І, звісно, вийти на найкращі європейські стандарти показанню медичних услуг для того, щоб лікарі-інтерни та сімейні лікарі мали змогу вдосконалювати свої практичні знання. Був створений обласний навчально-методичний центр з питань сімейної медицини. За час його роботи було підготовлено понад 240 фахівців, і цей досвід буде поширений на весь регіон. Один місяць. у нас терапевты обучаются, другой месяц это педиатры. И в целом обучение 4 очных месяца и 2 заочных, непосредственно на рабочих местах, где они уже могут реально воплощать все те практические навыки, которыми они научились на кафедре. Это вторичная специализация. Так что они пока не работают семейными врачами. Безусловно, нужно сказать, что очень важно понять, что без семейного врача система реформирования не удастся. Я почему-то говорю, потому что это врач первого контакта. Это тот врач, который непосредственно знает о каждом, и жителей, которые он курирует, буквально все. Центр работает, центр оснащается, центр развивается, чему мы очень рады, потому что мы неоднократно сюда приезжали с нашими курсантами, с нашими интернами. Нам очень важно приблизить их к реальным условиям работы, потому что иногда мы говорим очень красиво, очень хорошо, он говорит, да, это все неправда, а где это оснащение? Вот сейчас центр оснащен, мы приезжаем, и здесь э, на этом оснащении возможно и показать, как работает офтальмоскоп, и измерить давление внутриглазное, измерить, э, поработать с неврологом, поработать с акушер-гинекологом, то есть с узкими специалистами, посидеть с семейным врачом, то есть здесь очень много сейчас возможностей максимально максимально приблизить сімейного будущого врача к реальним условиям роботи. Протягом цього року вже відкрито 11 таких центрів у Дніпропетровську, Кривому Розі, Дніпродзержинську, Новомосковську, Нікополі, Павлограді. а Також Криворізькому, Петриківському, П'ятихацькому, Сінельниковському та Широківському районах. Вже до кінця року такі центри планують відкрити при всіх центрах первинної медичної допомоги регіону.